Сказки у камина. Обыкновенный великан. Говорят, что глаза – это зеркало души. У Коли Снегирева зеркалом души были не только глаза, а прическа. Волосы у Коли ежиком, и в душе он ершистый и колючий, как ежик. А что Снегирев фантазер, по внешнему виду уже не скажешь. Это у него где-то в самой глубине спрятано, как клад в земле. А вот что Коля ленивый, сразу видно. Никогда, никуда не торопится, не спешит, даже в кино. И чем быстрее требуется что-нибудь сделать, тем медленнее он это делает. Все эти слова имеют не последнее отношение к тому, что дальше с Колей Снегиревым случится. А пока не случилось, Коля живет у своей старенькой бабушки на подмосковной даче. Живет и ничего не хочет делать. Ни по участку, ни по дому. Ни дорожки подмести, ни огород полить, ни забор починить, ни мусор убрать. Еще в дачном поселке живет неподалеку от Снегирева Коли девочка Груня Свиридова. У нее и в доме, и на участке идеальный порядок. А Снегиревская дача, считает она, своим неряшливым и неухоженным видом портит весь дачный поселок. Как-то раз здоровяк Костя Пенкин проходил вместе с Груней мимо Снегиревской дачи. А Коля Снегирев в это время всем прохожим строил всякие смешные рожи и гримасы. На что, а на это у Снегирева всегда хватало сил и времени. А Груне и Косте он вдобавок еще и язык показал. И 5 растопыренных пальцев к носу приставил. А затем изобразил на своем лице бульдога. Тогда Костя Пенкин сказал: «Да, надо этому Снегирю подзатыльников, сразу же порядок у себя наведет». Груня тоже покачала укоризненно головой и пошла с Пенкиным дальше. И никто не успел заметить, что Снегирев после этих слов задумался, словно что-то хотел ответить Пенкину, а потом передумал и начал изобретать какую-то каверзу в голове. Весь день и вечер задумчивый Снегирев с хитрующим выражением лица что-то мастерил и красил на чердаке. А во дворе появлялся весь перепачканный синей краской. И еще зачем-то тайком и украдкой бегал на берег реки уже почти ночью. И лень как рукой сняла с Коли на это время. А утром, пока еще все спали, Снегирев повесил на веревку сушиться большущую майку и трусы, сшитые из 2 старых простыней, раскрашенных синей краской в полоску. Белье было таких размеров, что даже взрослые, спешившие мимо Снегиревской дачи на утреннюю электричку, на ходу оглядывались. «Великан, что ли, в гости к Снегиревым приехал?» Обратила внимание на эту гигантскую тельняшку с трусами и Груня, пробегая в магазин за молоком. Обратил внимание и Костя Пенкин, проезжая на велосипеде к базару. Специально приходили посмотреть на такую невидаль девчонки и мальчишки с самой окраины поселка. Никогда никто из них не видел такой огромной майки и таких большущих трусов. А Коля Снегирев, как ни в чем не бывало, стоял у забора и хитро-прихитро улыбался, довольный произведенным впечатлением. «И что это значит?» – спросила Груня у Снегирева. «Это значит, –
сказал Коля, что к нам с бабушкой в гости приехал великан. При этом он хитро посмотрел на здоровяка Пенкина и даже подмигнул ему. Кто это собирался мне надавать подзатыльников? Уж не этот ли Пенкин, который сейчас прячется за Грунькину спину? Долговязая Зина Коврова переглянулась с друзьями и сказала: «Ах, великан приехал? Значит, он вскопает наконец-то снегиревский огород, починит крышу и наведет порядок во дворе. А где сейчас-то твой великан?» – спросил Пенкин, вглядывая на всякий случай из-за Грунькиной спины. «Он спит», – понизив голос, сказал Коля и хитро заулыбался. «Вы теперь не орите и в громкие игры не играйте, и разговаривайте потише, а то он не любит, когда ему мешают спать. И вообще, детские голоса ему на нервы действуют». «Ой, ребята», – сказала Груня, – «давайте теперь между собой разговаривать только шепотом, а то и вправду Колин великан растердится». Но говорила она об этом почему-то громко и даже рассмеялась. После этого ребята всей гурьбой пошли купаться на речку. А хитрый Снегирев, между прочим, ночью на берегу сделал большим камнем следы огромных ступней, как будто и вправду к нему в гости великан приехал, и даже уже позагорал на песке, и даже искупался. А когда ребята возвращались обратно, то Коля по-прежнему стоял у забора, но трусов великана и майки на веревке уже не было. «Где же твой великан?» – спросил Пенкин Снегирева. Его больше всех заинтересовал Колин гость. Видно было, он жалел, что пригрозил Коле подзатыльником. Может быть, к этому Снегиреву вправду кто-нибудь вроде снежного человека приехал? А Снегирев с ответом на вопрос нарочно не торопился. «Где?» – передразнивал он Пенкина на разные голоса. «Где? За грибами пошел!» – сказал он, наконец, улыбаясь и гримасничая. Женя Смирнов поправил очки, посмотрел в сторону речки и сказал вполне серьезно: «То-то в лесу грибов не стало!» И сколько бы раз потом не приходили ребята мимо дома Снегиревых, все там было по-прежнему. Огород был не вскопан, крыша не починена, и во дворе беспорядок. А великан, по словам Коли, то купался, то ходил по грибы, то где-то загорал. «Видно, твой великан такой же лентяй, как и ты», – заметил однажды Смирнов, поправляя очки. «Да врет он все», – пропищала Зина Корзинкина. «И никакой великан к нему в гости не приезжал. И вообще, великаны только в книжках бывают». Этот разговор произошел вечером, когда ребята шли на волейбольную площадку и задержались возле Снегиревской дачи. Потом с площадки еще долго доносился стук мяча, смех и голоса. В сумерках Коля Снегирев залез на чердак, отыскал там старую трубу от бабушкиного граммофона и, приставив ее к губам, крикнул в темноту диким голосом великана: «Эй, вы там, потише! Спать мешаете!» Голос Коли, многократно усиленный трубой, вероятно, произвел впечатление. На площадке стало потише. В эту ночь Снегирев долго не мог уснуть.
все думал, как еще доказать ребятам, что великан действительно гостит у него на даче. И додумался. Вылез тихо из окна, взял лопату и стал перекапывать огород.